Диктатурой тоталитарной и агрессором, который геноцидит не только собственных граждан, но и украинских крымско-татарских братьев, Чечню, Грузию. Мы все знаем об этих бесславных победах, о первых победах России за последние годы. У меня в руках подарок, который я вывезла из Москвы для Мустафы Джамилева. Я за этот плакат отсидела. В общем, я 18 мая прошлого года ночевала в одиночной камере отделения полиции в Москве. Меня задержали у Соловецкого камня, то есть сначала был один пикет э, санкционированный. Э, я была с этим плакатом. Потом на другом пикете не санкционированном одиночном пикете у соловецкого камня. Э, значит, сотрудникам полиции, которые стояли над нами в количестве человек 30, наверное, не понравилось, как э, я передавала плакат э, в руки своей подруге двухкратной чемпионке мира по скайсерфингу Марии Рябиковой. И нас с ней, значит, соответственно, свинтили, в автозак меня вели на полевом приеме двухметровый ОМОНовец из второго оперполка, заламывал мне руку, как на дыбе, назад. Это видео есть на ютюбе. Вот это было как раз ровно год назад, в этот же день, в день депортации крымских татар. Этот плакат мы рисовали с моим старшим сыном. Его удалось сохранить, потому что свинтили меня, к счастью, нас вернее с Машей, э, с другим плакатом. В общем, у нас э, в России происходит э, просто-напросто э, э, полицейская диктатура и происходит э, геноцид. И 37-й год все явственнее маячит вообще э, в нашем... Печальном настоящем тюрьмы забит, забиты политзаключенными. Мой друг татарин Ильдар Дадин, гражданский активист, сейчас сидит под домашним арестом. Ни за что, по новой изобретенной каверзной 212 статье УК он сидит с браслетом на ноге под домашним арестом. И я хочу сказать: свободу Ильдару Дадину, свободу Рафису Кашапову, свободу Надии Савченко. Свободу! Свободу Олегу Сенцову! Свободу Александру Кольченко! Свободу всем крымско-татарским, украинским и российским политзаключенным! Россия будет свободной! Путлер уедет в Гагу!